Пане Романе, давайте розпочнемо з цієї інформації, яку ще не згадала моя колега видання політико пише про те, що нібито Байден таємно дав згоду на використання американської зброї. Дещо раніше ви говорили, що е, ті ж такі в 16 можуть непомітно з'явитися в Україні, і яким чином Російська Федерація про них дізнається вже після використання? Щось схоже, пане Романе, чи може відбутися з американською зброєю по території Російської Федерації? Россияне уже несколько месяцев публикуют кадры, есть видеоряд работы некоторых средств поражения авиационного базирования по российским объектам именно в России, тоже Белгородской области. Ракеты ХАРМ заходят по зенитно-ракетным комплексам С-300 и С-400, которыми россияне обстреливают Харьков. Ракета где-то около 150 километров по дальности она запускается с наших истребителей МиГ-29, Су-27, может, может может запускаться, программируется пока, по крайней мере, на Земле. Это чуть усложняет задачу и не всегда точно, но если идет в хорошее целеуказание, то есть в онлайне, то, в принципе, это возможно. Это та же самая ракета может использоваться F-16-ми, напрямую сразу летчиком, летчик может и управлять ракетой ХАРМ, это да, уже практически процентное попадание. Потому некоторые механизмы, методы захода ракеты, дальность и пуска могут сказать россиянам о том, что они работают, либо это работает МиГ-29 или Ф-16. Есть особенности в управлении ракетой. Это только одна ракета типа «Харма». Есть еще несколько десятков такого рода ракет, которые, если они могут использоваться только F-16, потому россияне, это будет из российских пабликов, российская информация, россияне могут косвенно подтвердить использование именно F-16, так как некоторые модификации ракет могут работать только с этим самолетом напрямую. То, что тайно, допустим, может быть разрешение, не так, снятие запрета на использование на определенных дальностях, радиусах или целях американского вооружения, скорее всего, это уже произошло. Причем произошло это, может быть, даже несколько месяцев назад, вот как раз после работы Хармов. Потому что просто так, без согласования с нашими партнерами, мы б, конечно, таких действий не делали. А на видеоряде там четкие заходы видны, именно работа ракеты именно этой и дальности говорят о том, что могла работать только эта противо радиолокационная ракета. Есть еще несколько ракет неавиационного базирования, допустим, наземные, наземные которые запускаются с Хаймерсов. Это тоже будет понимание процессов уже разрешения как таковых, которые нам будут даваться. Если мы услышим, допустим, на дальностях до 200 50-300 километров удары кассетными боеприпасами, это, скорее всего, работа Хаймерса ракетами Атакамс. Либо на 100 мильной дальности, то есть это та же самая картина, те же Атакамсы, только ракета М-39, опять же, опять же кассетная. То есть в зависимости от той информации, которую будут давать противник, вряд ли мы будем там ее подтверждать, но исходя из этой информации можно будет четко сказать, что работает та или иная система, и получили мы или не получили разрешение на работу. Пане Романе, ну водночас тут йдеться зокрема, і політика пише і The New York Times про те, що якщо цей дозвіл і є, або він потенційно буде, то він обмежиться лише Харківщиною, так, від Сполучених Штатів Америки. Тим паче, от е, Washington Post писало про те, що США нині стурбовані ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад, оскільки вони нібито можуть забез... небезпечно занепокоїти Москву в той час, коли Білий Дім оцінює зняття обмежень на використання знову таки американської зброї, це ми про той удар, який на тижні був. Тобто вони американці доволі критично ставляться про те, аби ми вглиб Російської Федерації били ці пункти, по яких можна, по яких не можна, вони мають бути чітко прописані, вони мають бути чітко узгоджені. Чи як це має відбуватися? Тим паче, що Нью-Йорк Таймс пише так само, що все це буде дуже непублічно, якщо ці дозволи або були, або будуть, і ну ми не ми не ми не дізнаємося усіх оцих нюансів. вы на ваш погляд, как это может быть, как это может выглядеть? Не все то, что говорится в информационном и выкладывается в информационный поток, является правдой или, по крайней мере, имеет какие-то базовые корни. Это может быть просто в режиме ИПСО. Удары по станциям дальнего радиолокационного обнаружения, которые были, были последние, за последнюю неделю нанесены главным управлением разведки. Они как раз в интересах Соединенных Штатов. Дело в том, что горские станции Воронеж-М метрового диапазона с дальностью обнаружения до тысяч километров, причем они могут видеть и спутники на низких орбитах. То есть это, такая, это станция, которая направлена, она изначально направлена в определенный сектор. Так вот этот сектор южный, южный юго-восточный, это сектор, который видит от Персидского залива до Японского моря, угадайте, с трех раз, как это нам, так сказать, поможет в нашей войне. Но это очень сильно поможет, допустим, коалиции, которая сейчас решает вопросы в районе Персидского залива и в Японском море тем же в американском, американскому флоту, который разбирается сейчас с вопросами обороны Японии, Южной Кореи и Тайвань. То есть не всегда это, так сказать, линейно, то, что мы можем услышать в информационном потоке. Та же картина и с станции. Это Воронеж-ДМ метрового диапазона, направленная на Средиземную то есть, это, это уровень То есть это тот сектор, который тоже, в принципе, Украину касается поскольку-поскольку. В основном это Средиземное море, это как раз флот американский и контроль для того же Ближнего Востока. То есть это удары могли быть вообще в интересах Соединенных Штатов. И один из... на наши спецслужбы их выполнили, понятно. В общей парадигме уничтожения российских военных объектов, но американцы уж точно против этого не были. Потому если американские награды появятся на груди некоторых наших гуровцев, надо Хотят туда не появиться. Пане Романе, в республіці Татарстан помітили безпілотники в столиці Казані лунає сигнал повітряної тривоги. Поки що в мережі невідомо чи дісталися до своєї мети ці безпілотні комплекси. Але те, що в Краснодарському краї після удару пожежа на нафтобазі, це факт. Хотілося б вашу думку почути щодо цих атак і заразом проаналізувати те, що було в ніч проти 31 травня і 30 травня на території Кримського півострова. Прошу. Продолжаются санкции Малюка Буданова, так называемые. Самые действенные санкции всех, которые придумали в мире. То есть прямое уничтожение углеводородной отрасли России, которая сейчас является основной, основным донором российской военной экономики. Потому что через продажи углеводородки российской получают они большое количество валюты, за которую покупают на внешних рынках нужное для производства военного оборудования, военного оборудования запчасти, узлы, агрегаты и полностью систему. Поэтому это очень действенные санкции, естественно, уничтожение нефтебаз, нефтепатчевых заводов, даст возможность уменьшить, по крайней мере, этот поток валюты в российскую экономику, а дальше уже уменьшит, естественно, производство военной техники. Плюс углеводородная отрасль, особенно нефтеперерабатывающие заводы, дают военной машине российской топлива и дизель для танков, и бензин для машин некоторых, и авиационный керосин для авиации. Поэтому это одна из приоритетных задач, которые будут выполняться в ближайшее время. Удары последнее время по Крыму, по были проведены нашими вооруженными силами Украины с основной задачей уничтожения переправы Керченской. Мы это видели, то есть уничтожение ПВО в районе переправы, удары по переправе, это очень важно, паромная, потому что три моста идет с Крым, с железнодорожный, автомобильный и паромный. Так вот по паромному мосту, если можно так сказать, на переправе используется Большее количество переброски техники, чем по первым двум. Потому одна из первых задач было уничтожение паромной переправы, пока так минимум повредили. То есть несколько атакамсов зашли, скорее всего, это были ракеты М-39А1 с кассетной боевой частью, потому что повреждения как раз как, как от э, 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 суббоеприпасов М-74, которым начинена эта ракета. Ну и главное управление разведки красавцы еще раз показали свою боеспособность по задаче уничтожения российских военных кораблей. Были уничтожены, затоплены два, два катера береговой охраны и повреждены еще два катера. Это, это как минимум. Ну а дальше уточняется, я думаю, еще это еще не все. То есть в течение там нескольких суток будут уточнения по остальным поврежденным кораблям российского Черноморского флота. И система противовоздушной обороны в районе Кирчи. Пане Романе, ми якраз із Дмитром Плетенчуком говорили сьогодні зранку про те, як нині захищений Керченський міст, що Росіяни посилюють його захист. Зокрема, якийсь рідкісний літак над ним літає, і баржі поруч також розташували. Чи здатні будуть росіяни його вберегти? Ще більше посилити якимось чином захист цього мосту, цієї конструкції, чи ну це вже максимум на який вони спроможні? они его действительно усилили. То есть э, оборона Керченского моста идет по первому ряду, причем начиная с подводной, надводной и воздушной, и включая наземные системы э, перехвата. То есть это, это, максимальный, то есть максимальный пирог, который, наверное, есть, это как раз в районе Керченского моста. Э, вскрыть его, его можно, то есть степ-бай-степ. Э, step step. Вот мы сейчас видим эти шаги, то есть уничтожение систем ПВО сначала для того, чтобы раскрыть эту капусту, вот такая, как капуста, надо каждый лист раскрыть для того, чтобы добраться до каченчика до этого. И вот вскрывать эту капусту, естественно, надо поочередно, то есть занимаются наши спецслужбы на море, уничтожая российские военные корабли, которые могут перехватить потом уже основные ударные безэкипажные или подводные управляемые торпеды которые будут заходить на Керченский мост. Ракеты сейчас уничтожают ПВО Крыма, которая может перехватить основные ударные ракеты, крылатые в основном, потому что мост вскрывать будут э, вряд ли э, то не баллистические, не только баллистические ракеты, а в основном крылатые. Почему? Потому что боевая часть крылатых ракет до полутонны баллистических ракет Атакамсов 225 килограмм, потому оптимально для того, чтобы вывести мост из строя, нужно использовать именно крылатые ракеты. Надо подойти к мосту. Для того, чтобы подойти сначала надо баллистическими ракетами накрыть ПВО противника С-300, С-400, те зенитно ракетные комплексы, которые будут обнаружены, плюс самолеты. Там действительно появляется, ну, не, не супер-пупер-чудо, но Су-57 иногда там подлетывает, Пытая, пытаясь контролировать на большую дальность расстояния. Они его используют как вместо э, А-50, которые мы в определенное время. Там все-таки радар у Су-57 получается лучше, чем у всех остальных самолетов. И каким-то образом они его используют в качестве э, как, как раз такого летающего радара или летающего командного. Пане Романе, ми знову ж таки спілкуючись з нашими військовими, чуємо повсякчас, що протиповітряна оборона та нам надпотрібна, і перевага в небі противника залишається однією з складових, за рахунок чого ну, вдається або тримати позиції, або навіть і просуватися. Все ж таки, як станом на сьогодні, ви могли б оцінити військовий авіапарк ворога? Ті літаки, які безпосередньо беруть участь зараз в скиданні кабів, знову ж таки, ми згадували і бачимо час від часу в зведеннях, що ті чи інші пташки все таки нам вдається вражати. Що зміниться, коли прибудуть F-16? Ми зараз нічтажаємо чуть другою другою тип авіації, в основному це су 25 Це штурмовики, які йдуть на придільно малих висотах і намагаються нурсами. В основному не управляємо снарядами, достать. до наших ребят на линии боевого соприкосновения. На предельно малых высотах их не видит ни один зенитно-ракетный комплекс, их можно снять только ПЗРК, переносными зенитно-ракетными комплексами. И, скорее всего, некоторые наши бригады получили ПЗРК по увеличенной дальности. Там есть дальность 8-9 километров, а именно это та дальность, на которую выходят российские самолеты для того, чтобы отстрелять с кабарирования Нурсы ракетами ракеты по нашим позициям. И вот несколько самолетов уже были уничтожены, Восемь самолетов было уничтожено практически там в течение нескольких недель. Сейчас, кстати, активность как раз упала, понимая, угу. что идут большие поражения, именно Су-25 не выходят. А Су-34, которые используются в качестве бомбоматок, если можно так сказать, это как раз те бомбардировщики, которые сбрасывают КАБы. Они не подходят ближе 40-50 километров к линии боевого соприкосновения, сбрасывают КАБы каждый самолет Су-34 может поднять в воздух 6 кабов, 12 кабов, либо 6 кабов, то есть пикируемых авиабомб, 500-килограммовых. 500 Поэтому Потому для нас очень важно как раз уничтожать эти Су-34. Их около 100 самолетов. Есть еще около сотни Су-30, сотни Су-35, но в основном бомбардировщиков Су-34.